Сегодня понедельник. В городе очень хорошая солнечная теплая погода, плюс 18 градусов, почти летняя. Мы с вами находимся на берегу Волги. Здесь, смотрите, есть такой памятник рыбаку. Стоит рыбак. Носом, вы видите, затерли нос. Это на удачу, наверное, надо потереть ему вот так. Носом протереть, чтобы клевало лучше. Вот. И уже, видите, нос такой затерли, чтобы черная краска сошла. У меня в руках вот такая удочка. Сзади ведро. Что там у него поймал? Что он там поймал? Ой, щуку поймал. Смотри, и собака тут полезла. Рыбу воровать. Он, видите, в таких сапогах. Давайте посмотрим тут. Видите, какие чайки. Смотрите, красиво летают. Чайки, тут же утки, тут же их все кормят, прикармливают. Вот такие. Давайте сейчас поближе подойдем, поближе покажу. Тут же и голуби прогуливаются. Не все хотят есть. Ну, что-то ловят там. Рыбы, что ли, поймали? Смотрите, что они там разговорились. Мужики друг друга гоняют. Здесь, ну, интересно так.
этот к утке клеится, а второго рядом отгоняет соперника. Смотрите, смотрите, смотрите. Пошел вон. Что они там разорались, интересно? Давайте посмотрим. Смотри, красиво, да? Смотри, что получается. Что вы орете здесь? Что вы здесь нашли? Вот рыбу ловит. Рыбы не видно. Какая-то бутылка, что ли, плавает там. Видите? Лети, лети сюда, лети. Как ворона, господи помилуй. Кошмар. Кар, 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 кар. Что ты каркать без? Никто не кормит. Вот как летаем. Давай, давай скорее сюда. Вот как мы летаем. Что такое? Никто жрать не дают. Малышка. Голодные. Ой, поймал рыбину, смотрите. А это что-то поймала лист какой-то засохший. Вон ворона прилетела к вам. Прилетела к родственникам.
Ну что вы полетели? Куда? Что такие вы? Вот сидит, ничего не боится, молодец. Не бойся. Куда ты? Куда? Куда пошел? Куда? Красавчик. Морда черная. Давайте, ловите, ловите рыбу. Нефиг филонить. А то расселись там. Давайте, давайте, работайте. Девочки, работаем. Что це клювом мы раздолбили здесь все? Что за безобразие, вандалы? Здесь у нас центральный кинотеатр «Звезда». Здесь опять живутки развалились, загорали на пляже, смотрите. Кого-то ранили, что ли, блядь. Орют, как не в памяти. Ладно, на этом все, мои хорошие, мои любимые. Посмотрели мы с вами на чаек. На это чистое апрельское небо. Практически летнее. Всем пока-пока. До скорых встреч в эфире.